миру, сжигая за годом год, и взвалили их груз на плечи, неся как крест. Так давай же взлети, отбросив свой страх и вес. Пусть другие, отринув счастье, зовут беду, убегая от рая, находят себя в аду и воюют друг с другом, делят лишь прах и соль. Раздели со мной радость, больше не веря в боль, не ищи ни врагов, ни причин отмотать назад. Пусть дожди превратятся в сказочный звездопад, все тревоги и страхи я нежностью стоплю. Раздели со мной радость и приумножь свою. Спасибо. Я завидую черной завистью тем, кто клетку зовет стабильностью. Вы считаете бегство слабостью, я извечной необходимостью. Окруженная небоскребами, в этих стенах почти бездомная, проживаю рутину роботом, отвратительно несвободная. Это сладкое слово «либерти» на губах расцветет узорами. Мне такие богатства выменять на возможность гулять по городу полной грудью, дыша, чтоб с присвистом свежий воздух сломает легкие. Я хочу их свободой выстудить и взлететь от хрустальной легкости. Мое юное сердце старится, жажда жизни сжирает заживо. Что-то пишется, что-то плачется, мне отправится, друг мой, за море, только знаю. Любая сказочность горизонта, живое марево, ценно лишь, пока не окажется отвратительно досягаемым. И тогда все по кругу пустится, мысли грустные, чувства пресные, жизнь моя по привычке крутится в ожидании неизвестного, в бесконечной тоске по воздуху, по любви, как пожар неистовый. Все вокруг поголовно взрослые, все причалили к своим пристаням, равнодушны к несправедливости, к сладко-пьяному вкусу либерти. Как мне жить в этой серой гнилости? Жизнь без выбора, как мне вытерпеть? Почему же все время мало мне, и смогу ли хоть раз насытиться? Вновь и вновь начинаю заново. Вдруг однажды во что-то выльется.